Ну что, пошли. Uh, dangerous. <laughs> Стремно, конечно. Оно так шатается. Я снова то украинскую, то российскую. Вау! Иди сюда, дивись, какие вы классные. Звісно, вже 12 година дня. Ми лише вибралися. Mm -hmm. Ну що, ми дійшли до підвісного моста, так, mm -hmm. да? Євген. Що ти скажеш? Mm -hmm. Класний мостик. Дивіться, який мост. Ми зараз йдемо туди, а от далі, там не видно за Харщами, там крепость. Фортеця. П'ять разів я була вже в Кам'янець-Подільську і не разу я не була в цій місцевості. А мостик крутяцький екстрім! Екстрім! Так, мой оператор не хочет быть в кадре, поэтому я сама покажу вам, что здесь есть. Кадр такой красивый, смотри. Вот эта церковь, дерево, просто вообще огонь. В общем, если пройти по подвесному мостику, вы выйдете прям пидбур, мур каменец Подильской А также вы побачите какую-то старую-старую церковь. Блин, Здесь Капитан, очевидно, с Джулия в кадре. Э -э, такой запах приятный. После дождя хорошо. Осень. <соскотворение> Дай то, что я вижу. Спасибо. Давай. Ну, блин. Иди, подниму, подниму. Мне нужно знать, что это за это. Там ничего лучше соблюдать тишину и спокойствие, так как мы можем оск... оскорблять чувства верующих. Хлестая, листатая жопа. Ну я люблю котиков. но, блин, я забыла, что салфетку не взяла влажную. Да, брюзгун. Бузи, Бузи, кто тут у нас урчун? Красивый такой, ты такой красивый. Урчун, ты Урчун. Урчун. Зяйка, сказала она на котика. Симпатикуйся. И тут внезапно. Ну как тут устоишь, а? Как устоишь и не поглядишь, это чудо. Алёший, Такой, это чей-то, да? Наверное, можно гладить. Да, можно гладить тебя. Ты снимаешь? Да. Смотри, не любит. Ой-ой-ой, смотри, не настроен на ласки. Аккуратно ой, на второго. Ой, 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 Юля кошатница. раз Мы сюда приезжаем, и с каждый раз, каждый раз, он открывается с разных сторон, с разных, правда? Это жесть, это невероятно. Как так может быть? Как так может быть? Такой маленький город, но в нем столько, сколько... Короче, что-то потеряно. нужен кофе. Столько интересно. Чуть, чуть Мне так нравится кадры просто. Итак, ходила кругами вокруг церкви, не было нигде никакой таблички. Но такие есть. Это кристаллодвижительская церковь. Ребята, очень круто, что здесь есть шрифтом Брайля, и люди, которые не видят, могут тоже прочитать информацию. Есть QR-код. Все супер. Все чудо благородно. Идем дальше гулять. А куда мы, кстати, идем? Крепости? Пошел чувак с пустыми ведрами. Ты его не снял. Нельзя ходить. Он перешел нам дорогу. Это плохая примета в селах, ты знаешь? Тут можно просто ушататься. Ушатывающийся мостик. Но здесь красиво. Почему? Почему бы и нет? Экстремально. Для тех, кто боится высоты, самое оно прямо вот сюда. И вид, смотрите, потрясающей башни. Вот. Дождь начинается. Идем пить кофе. Наверное, куда? В кофе Кава Полицмейстер пойдем. Там очень хороший кофе и вкусняшки. Конечно, если за это время ничего не поменялось.